Добро пожаловать на наш YouTube канал Hard Rest Info. В данном видео я вам расскажу, как управлять громкостью на наушниках QCI-T13X. Это возьмете правые наушники, когда мы один раз на него щелкнем, у нас звук увеличится. Когда мы возьмем левый наушник и один раз по нему нажмем либо щелкнем, у нас звук уменьшится. Большое спасибо за просмотр данного видео, ставьте лайки, подписывайтесь на наш YouTube канал и до новых встреч.